Так само і про це будемо говорити з нашим наступним гостем, координатором громадського руху очищена Сергієм П'ятницею. Доброго вам вечора. Доброго вечора, пане Сергію. П'ятниця 13-те, Раді вас бачити, але запитання: запитання, ну там низка запитань їх навіть не багато, але вони ґрунтовні. ситуації у місті Сєвєродонецьку і громадського руху як такого: громадський рух очищення позиціонувався взагалі по поцілі, по цілій країні починався як сильний потужний рух. У Сєронецьку так само, коли з'явилося очищення, усі, ну, начебто, знаєте, так пожвавилися, Ось вона, ось прийшла українська, ну, скажімо так, ну, люстрація, не люстрація, очищення, виявлення, хто де, що і як. Ну от зараз у Сівернецьку з владою, якраз з місцевою, зказа ну, що, хто де був, хто що. Ви ну, байдикуєте. Нет, ни в коем случае мы не байдекуем. Я бы хотел сразу поставить точки над «и». Если вы имеете в виду очищение, которое за очищение, которое сейчас Саакашвили, то можно, в принципе, сказать, что этот бренд у нас был, ну, чтобы не сказать грубо, украден, позаимствован. Середонецкое общественное движение очищения было образовано 29 июля 2014 года, когда еще Саакашвили даже не было в Украине, скажем так. Образовалось оно, как понятно по дате, через неделю после освобождения Сердонецка от сепаратистов. Первое знакомство у нас произошло вообще при помощи беженцы некрасивое слово, но другого, к сожалению, пока не придумали люди, которые покидали Лисичанск во время боевых действий там. Мы собирались возле гостиницы Центральной, собирали все необходимое для людей, которые прибыли с той стороны Северского Донца, размещали их на, на, жили... на проживание в городе. Ну, помогали, чем могли, короче. И вот буквально через неделю после освобождения, списавшись в Фейсбуке, кто-то вернулся, кто-то всю оккупацию находился здесь, в Сердонецке. Люди списались и сказали, сколько можно воевать на диване, сколько можно воевать в Фейсбуке, сидя за монитором. Давайте соберемся. Мы собрались 29 июля возле здания горы на площади тогда еще Ленина признакомились, и, в принципе, вот это можно считать датой образования нашего общественного движения очищения. Оно не формализованное, у нас нет членства, можно сказать, участники движения. Тобто, uh, mi kateri... це було вызвано необхідністю, коли ми почали активно діяти, коли ми стали мішати тим, кому ми і хотіли помішати. Ми поговоримо. Da, da, момент. Da, Чи ви заважати? От голова Луганської обласної військово цивільної адміністрації новий голова Юрій uh -huh. Гарбуз підпадає під закон про очищення влади. Про це повідомляє прес-служба громадського ілюстраційного комітету, є і така, скажімо так, організація. Під час Революції Гідності Гарбуз працював головою Міловської районної державної адміністрації Луганської області не звільнився з посади Власним бажанням його прізвища внесено до реєстру осіб, що підлягають учасника, що підлягають люстрації. При цьому у разі наявності у гарбуса статусу учасника АТО люстраційні заборони його не стосовуються. Проте президент під час призначення не надав жодних роз'яснень щодо наявності чи відсутності у нього імунітету від люстрації. За інформацією комітету, наразі ціла низка призначених президентом посадовців мають бути люстрованими. Це наступні особи. Начальник СБУ на Чернігівщині Олександр Довженко, голова Кіровоградської Облдержадміністрації Сергій Кузбенко та заступник голови адміністрації президента України Олексій Дніпров при цьому Порошенко ігнорує наведені, ну, факти. Прокоментуйте. Да, конечно, я могу прокомментировать. Единственное, сейчас сделаю ссылочку, опять за сейчас к очищению. У нас подписан меморандум, который гласит о том, что решения у нас принимаются коллегиально. И, и каждый... точку... свою личную точку зрения, конечно же, выскажу. И каждое заявление от имени очищения должно быть согласовано коллегиально. Так вот, я выскажу свою личную точку зрения и, возможно, каких-то своих соратников, коллег. На сегодняшний день мы, по большому счету, не готовы оценить ни позитивно, ни негативно нового, так сказать, губернатора, хотя такой должности не существует, голову областной администрации. Мы с ним не встречались. Мы только можем изучать отзывы в интернете, в средствах массовой информации, на телевидении. Поэтому вывод, делать выводы с этого рановато. Есть у нас люди, которые уже относятся негативно, есть, которые строго позитивно. Но окончательно, конечно же, если есть закон иллюстрации, если человек попадает под иллюстрацию, естественно, это, это очищение должно произойти. Но на сегодняшний день пока этого мы не знаем достоверно, скажем так. Поэтому после контакта с Юрием Григорьевичем, если я не ошибаюсь... Ми зможемо сформулювати своє отношение к этому. і возможно, якщо він готов з нами работать плотно, ми в його так сказать, команду. А если это це? Будет на пользу об... Ні, стравайте то що там mm -hmm. хто куди увидит, до чиї команди? Це ну мишнаму ж не, ми не одно до одного. Ми, mm -hmm. ми конкретно говоримо про ваши, про вашу діяльність. Конкретно і чітко, ну що ви пропонуєте? Что идея, вот идеологическая платформа, які, яка дієвість, які інструменти. какими да, какими методами и какой Я результат понял. в итоге? Я понял ваш вопрос. Что и как. Может быть, прозвучит как-то немножко помпезно, но мы хотим, хотим делать все хорошее для города. А как? В рамках закона. Чтобы это было законно. Чтобы это было справедливо и на пользу жителям города Сиродонецка. Мы не замахиваемся ни на область, ни на страну, ни там, не знаю, мировое господство. Для жителей города. То есть то, что будет делаться для жителей города, и в этом будет необходимо помочь. Мы, как жители города, как патриоты, как активные члены громады, мы обязательно вклинимся в эту деятельность. Мы обязательно будем помогать, как в каждом конкретном случае будем смотреть как. Нужно будет привлечение юристов, привлечем юристов. Нужно будет привлекать силовые структуры, будем привлекать силовые структуры. Но, повторюсь, строго в рамках закона. Только законными методами, только законными способами. На любое нарушение закона, даже если наши члены нашего движения очищения будут нарушать закон, мы точно так же будем. їх привлекати к відповідальності. А когось вже когось вже очистили, когось ну не пропустили, не допустили. на певну посаду чи зняли, чи І як ви ставитеся до того, що відбувається, ну якщо так на місцевий рівень у Сєвєродонецькій міській раді, виконкомі мерському кріслу? Да, на сегодняшний день ситуация в городской власти, в Сердонецке, достаточно сложная. Тут я, пожалуй, даже не побоюсь высказаться от всего очищения, потому что эта тема обсуждалась. Мы не являлись на, на выборах мэра на, во втором туре сторонниками ни одного, ни другого, как очищение, как движение. Каждый индивидуально мог голосовать за кандидата, который ему больше нравится. Мы не поддерживали ни одного, ни другого. Мы сказали так: что мы будем работать как общественность с любым мэром которого выберут северодончане. И будем способствовать деятельности благотворной и законной. Вот. То, что происходит сейчас, это, ну, может быть, находящийся там не признают это слово «захват власти», но фактически это незаконный захват власти. То есть приход во власть людей незаконными путями. Пусть не захват, приход во власть незаконными путями. Повторюсь, что Казакова мы не поддерживали, но на сегодняшний день получается, что очищение, активная общественность города вроде как выступает за Казакова, вроде как его помогает ему вернуться на незаконно кресло, с которого его незаконно, так сказать, сместили. Повторюсь, это только для соблюдения закона. Как только он вернется, а мы уверены, что это так и будет, потому что закон в Украине должен соблюдаться, и он будет соблюдаться, мы будем этим, этому способствовать всеми фибрами своей души, мы также будем строго требовать с него соблюдения закона. Ну и еще у нас одно поведомление. Угу. В сети появилась информация о возможном назначении сепаратиста на должность главы Департамента здравоохранения Луганского администрации. Об этом сообщает на своей странице в Facebook волонтер Роман Синицын. Вот Роман пишет, что сейчас Павел Малыш, луганчанам знакомый персонаж, готовится к переезду в Северодонецк для того, чтобы занять должность начальника управления охраны здоровья в области. Павел Малыш ранее был первым заместителем министра здравоохранения террористической организации ЛНР. Как сообщается в статье, два года назад Малыш, находившийся в областной клинической больнице города Луганска, уже оккупирована, приказала проводить эвтаназию раненых украинских бойцов. Ну до слова у облдержадміністрації цю ну так посміялися і цю інформацію не підтвердили. Ми так само шукаємо перше джерело, знайшли ми перше джерело, і коментар можливо з перших вуст вам надамо вже наступного тижня, тому що ну для нас це важлива тема. Ну, якщо ось ви так ну так інертно, ну нічого не роблячи, висловлюєте заяву від громадського руху. А що з цього приводу скажете? Чи Просто... ось такие вещи под очищение? Естественно, естественно, такие вещи попадают под очищение. Только я хотел бы предостеречь и в суждениях, а уж тем более при принятии решения, что любая информация должна перепроверяться многократно и обязательно очень тщательно. Эта информация должна быть достоверной, она должна быть своевременной, она должна быть в полном объеме. То есть э, любой человек, если взять из его эпизода, из его жизни какой-то эпизод, его можно обвинить в сепаратизме. Давайте смотреть полностью. Я сейчас не защищаю никого, я призываю только к тому, что до принятия решения должен быть проведен очень тщательный анализ, изучение конкретного биографии человека. Если это действительно сепаратист, если он сепаратист по убеждениям, не место этому человеку а власти, мы предпримем как общественность все, что от нас зависит, чтобы он в эту власть не попал и чтобы от него не зависело. Дякую вам. Сергій П'ятниця, координатор громадського очищення, був з нами е у студії, обговорили коротко, але обговорили основні теми, що хотіли розпитати і розпитати. Приходьте і ще обов'язково, коли здобутки будуть, коли когось очистите. Вже є. вже є. Ну ось так, шановні паєте, та панове, робимо висновок.